Она одна напротив другой. Вон одна, туда. Ой-ё! Сохрани. Тут живые там. Перья, это я сама придумала, мне показалось очень характерным для мачехи жаловаться на судьбу и тут же смотреть. Здесь стрёмно и поздно так обозначает. Все. Черт! Вот я как раз сказал, что, блин, Господи, какой кошмар! хорошо, что нас не задел. Боже мой! Остановись, Саш. Может, надо этот видеорегистратор бросить? Я твой рот ебал, блядь. Оп, нифига себе! Офигеть! Мне этот город хочется назвать Мухасрат. Эх, на, бля! Блин, прям чуть-чуть.